такую машину, знаешь, что тоже? Нас тоже ударили. Жак обязан изгонять любого, Вверх. терпевшего неудачу. Игорь, с ним что-то не так, да, что говорит? Леша, улетел. Сейчас. Куда ж ты, сука? Все, внутри охуенно, блядь. Ёбаный в рот. Блядь. Пизда. Ой, мне это сейчас попадет. Был автобус, дурак. Опа. И я держусь. Вот он, все, готов. Эпа, и этого готов. Тихо. Смотри. Это... Да все. How you gonna top yourself when there is nobody else? How you gonna do it by yourself?
Сколько диски? Ну, какая, давай ее возьмем. А, ну, мало. Вот эту подпись не надо. Эй, блядь! Ты чё, долбоёб, блядь? Ебануться, блядь! Ну ты чё, блядь? С Новым годом. Блять, пидорас нахуй. Не знаю. Ой, блядь. Ой, ужас. Ой, ужас. Господи, ужас. Ай-яй-яй. Красиво. Вау. Налево, братан. Ебать, галдеть. Держимся, нихера не держимся. Бля. Ох, ебать, нихуя себе, блядь. Да, авария, блядь, ты знаешь, я даже и не понял, что произошло, блядь. Ну, недоверчивые. Я видел, как Охренеть, трамвай, ебать. Вот эти апокалипсис 2012. Сказали, что наука, она что вдруг зарабатывать деньги, она не просит эти деньги. То есть изначально-то не так. Вот не было... Назад, да? Что, дурак, что ли? Смотри, что делает, а? Ты чё, блядь? Ой, жесть. Пиздец, блядь. Ёб твою мать. Пизда. Ой-ой-ой-ой-ой, Дима, тормози. Мама дорогая, слушай, нихуя его, да? За нами ехал. Спроси, мальчик. Через 500 метров съезд. Поверните направо. Ох, ебать. Запланирую сотку ехать, но не получается никак. Я в основном еду сотни. Сейчас Вот дебил. Есть. Фу, слава богу, нас не задел. Господи, спасибо. Тормози!